ушла мать на обласке в русскую деревню за покупками. А отец поехал траву глядеть, не пора ли покосничать. Велели детям домовничать. Брат с сестрой целый день в оби купались. К вечеру посинели от купания, зуб на зуб не попадает. Затопил мальчик уличную печку возле дома. Сидят, греются. Пойдем, броневодим напротив избы, свежей рыбы на ужин добудем. А то чем родителей встретим? Девочке неохота от печки уходить. Она вспомнила старую сказку и выдумала отговорку. В нашем роду женщинам не позволяется у домашнего берега рыбачить. Позвал мальчик соседских детей. Совсем немного протащил невод бредень и добыли щук. Разделил маленький рыбак улов поровну всем. Свою долю домой несет. Сестрица, выпотроши рыбу, а я по воду сбегаю. Родовой запрет, братец. Наша мать говорила, а ей дома сказывали. В ее роду женщины к щуке не касаются. Поставил мальчик на печурку котел с водой. Сам рыбу принялся чистить и на куски резать. Мелких щучек щеругай. Потроха да рыбьи хвосты в собачьем котелке над костром варить подвесил, чтобы лайкам еда готова была не прежде, чем людям. Такой у северян обычай. Наварил мальчик щучьи ухи, полон котел. Тут отец вернулся. Увидал он, собаки сыты, похвалил детей. Хороши хозяева, мои сын и дочь. Мальчик помалкивает. Собрал ужин на летнем столике. Рыбу в чуман выложил, а уху в двух кружках подал. Поглядел отец, дочка губы надула, ворошит в домокуре прутом и не встает. «Что же ты про сестру забыл?» – засмеялся мальчик. «Сестрица сказала, что ей нельзя щуку ловить и чистить, а уж кушать щуку, пожалуй, вовсе грех».